Благодаря трансляциям также мы тут разруливаем и разбираемся. Итак. Решение. Решение такое. третий период у нас 17 хвилин, плюс 2 хвилины добавляется к третьему периоду. Шайба возвращается, Спартаку заброшенная. В меньшинстве все-таки играли в четвером Спартак. Это Владимир Давидюк. Президент и руководитель, организатор Лиги Пабильской нашей Лиги. Разобрались в этой ситуации, посмотрели повтор, да, действительно, грали и матрос, я также ваши поведомление Озвучил, вы слышали. И справедливо вполне вообще. И, и Маяковскую шайбу убрали, что ли, да? Сейчас еще, я смотрю, уже 2-2 рахунок. Но... Рахунок должен 2-2, матрос пишет. Ну да, и 2-2. 2-2 и есть. Сейчас полтак забьет. Так подожди, а маяк забил? Маяк третий забил. Когда было 5-5, я уже тоже чуть-чуть <laughs> <laughs> на ночь глядящий. Ну в общем, 2-2. Давайте констатируем факт. Майя будет фэйрплей. Это что значит? Зребий бросить? <laughs> Судья свои помылку когда то на команду их, э, Ну да, было такое. Ну надо что-то говорить арбитру тоже. Он уже не будет на поводу идти так же. Тут подъезжали Грамсини, капитан. Поэтому тут, в общем, разруливается ситуация. Но мы живые все. Давайте не будем перестроить. Главное, на табло. Констатируем факт. 2-2-2. Два, Спартак Маяк продолжает игру. Все без пытаний, без претензий и протестов. Так что все. Пошло, поехало. Да, Леня, где вы были, пока мы разбирались, тут вас не хватало. Как -то в том анекдоте. Друзья, не, ну извините. тоже Спартак, главное, что в играли, а почему на скамеечку не посадили Гравця, Ну, как бы тоже так чуть-чуть. Влад красиво пишет, я это покажу. Влад редко, но метко. 3 плюс 1 равно 2 плюс 2. Точно. Увага, Влад, именинник. Именинник шайбы. И кидо. Сука. на месте.